Сначала я вам расскажу про различные источники данных и проблемы, собственно, которые возникают вообще при работе с пространством, из-за которых вы хотели бы начать искать такие источники данных в принципе. Вот, мы рассмотрим некоторые достоинства и недостатки этих различных источников и возможности их совмещать, в том числе некоторые нереализованные возможности. И ближе к концу мы посмотрим небольшое демо техническое, каким образом эти данные, какие инструменты можно применять и каким образом эти данные можно использовать для того, чтобы произвести, собственно, как и заявлено сегодня в теме, оценку плотности населения в произвольных границах на основе преимущественно открытых данных. Вот. Со мной сегодня будет коллега мой, Руслан Гончаров. Мы оба являемся сотрудниками Высшей школы экономики, ведем курс повышения квалификации по анализу городских пространственных данных. Вот, он будет помогать мне сегодня с ответами на вопросы. Я попрошу по возможности именно вопросы направлять во вкладку «Вопросы». У вас есть чат, и в правом верхнем углу окна в Chrome у вас есть, ну или в каком браузере у вас есть кнопка «Вопросы». Вот, и там мы сможем просто более систематизированно посмотреть, какие есть вопросы, на какие-то Руслан можно будет отвечать просто по ходу действия. Так, да, вот Руслан представился. Добрый вечер. Приятно, кстати, видеть много знакомых лиц. Ну, не лиц, имен, но тем не менее. Так, тем временем 2 минуты прошли. Можно ли небольшое подтверждение того, что вы сейчас видите на экране презентацию? Что если нет, то я просто переключусь на другой экран, где у меня демо будет. Так, картинка супер, хорошо. Так, ну давайте тогда начнем. Собственно, здесь на первом слайде мы собрали, наверное, ключевые наборы данных, которые вам нужны. Мы поговорим сегодня о гораздо большем количестве различных источников и об их достоинствах, недостатках, и, главное, об их происхождении, что обязательно важно знать, прежде чем их использовать. Но вот основные – это два наиболее распространенных, слева сверху у вас выделенные набора данных по всему миру с численностью и плотностью населения. Слева внизу по РФ – это дополнительные наборы данных, такие как, например, данные с реформы ЖКХ, это данные обо всех зданиях многоквартирных, которые есть в России, ну, скорее всего, там о 99%. И более свежий набор, наверное, агрегированный и предобработанный коллегами из DataIn, из ЦПУРа, но это на самом деле данные с Росстата. Но это неплохой готовый набор данных с городами как точками и численностью населения там. Но нас будет сегодня интересовать гораздо более детальные данные. Справа сверху некоторые вспомогательные данные, как просто административное деление на весь мир. Наверняка многие с ним сталкивались. Это так называемый набор GADM, Global, не помню, как расшифровывается, но действительно это все административные границы всех практически уровней по всем странам мира. У него есть некоторые недостатки, он не очень актуальный. Вот. И по России, насколько я понял, в какой-то из последних версий, с ним есть некоторые проблемы с точностью позиционирования, хотя, может быть, я просто не разобрался. Но в любом случае вместо него можно использовать OpenStreetMap, там тоже неплохие административные границы. Собственно, мы сегодня будем использовать некоторые административные границы для демонстрации, но можно использовать любые границы, на самом деле, произвольные сетки и так далее. Вот. И инструмент справа внизу, основной инструмент, которым мы будем сегодня пользоваться, это десктопная геоинформационная система QGIS с открытым исходным кодом, бесплатно доступная. Ну, а как вариант научиться, как ей пользоваться, можно в том числе у нас. Давайте посмотрим, в чем вообще проблема. Посмотрим, что вообще еще в мире происходит, помимо России. На слайде здесь представлена такая визуализация данных переписи населения британской, уже старой достаточно переписи, там, 2011 года. И то, что здесь представлено, если мы поближе посмотрим, это на самом деле каждая точка – это центр небольшого переписного участка, либо муниципалитета, я сейчас уже не вспомню, до какого состояния там данные агрегированы, но, как видите, вот этот примерно центр Лондона, и сетка точек достаточно подробная.
И для каждой из этих точек, как просто один из наборов данных, которые есть вообще в переписи, там, мы знаем, ну, по состоянию 2011 год, какое количество людей в эту точку приезжало на работу и какое оттуда уезжало на работу. Соответственно, там красный цвет – это одно, синий цвет – это другое. Вот такое пространственное разрешение этих данных переписи, и во многих странах, в США, Великобритании, Франции, Германии, много где действительно есть публичные такие данные. То есть вы можете пойти их скачать, и точно здесь, то есть примерно каждая такая точка, она объединяет примерно 5000 человек. Понятно, что данные старые, 2011 года, но есть определенные техники экстраполяции этих данных. Там за 10 лет население постарело там на столько-то процентов. Возможно, те, кто раньше ездил на работу, действительно, тут они уже не ездят. Вместо них там живет кто-то другой, возможно, у них уже несколько другое поведение. Но, тем не менее, это огромное количество интересных данных. Давайте посмотрим, как аналогичная перепись, например, выглядит в России. Вот здесь в центре такое красное пятно. Это Екатеринбург. И давайте представим, что зеленое – это такое некоторое муниципальное сельское поселение, которое, возможно, еще состоит из некоторых населенных пунктов внутри. И вот какие данные есть у нас в переписи. Например, ответ, да, на вопрос переписи. Где вы работаете? Я работаю в другом субъекте федерации. То есть вот у нас здесь есть жирная такая красная граница, это граница из Росреестра. То есть нам повезло, муниципалитет работает, муниципалитет этот расположен на границе с другим федеральным округом, мы понимаем, что человек куда-то, видимо, на юг едет. Другой вариант – я работаю по месту жительства. И вот здесь такие три точки, они репрезентуют оранжевые. То, что это один из населенных пунктов этого муниципального образования сельского. И мы понимаем, что, возможно, человек работает либо где-то в этой же оранжевой точке, либо, учитывая, что данные переписи агрегированы до размеров этого муниципального образования, из того, что обычно публично доступно, с географической привязкой в России, то мы понимаем, что, наверное, он работает где-то в этом муниципалитете, ездит он или не ездит, мы не знаем. И совершенно гениальный третий вариант ответа – ничто из вышеперечисленного. То есть нам остается только самим угадать, где же человек на самом деле работает. Ну, можем просто вероятностно сказать, наверное, он ездит в Екатеринбург, потому что там просто больше рабочих мест. Но это все, что мы можем сказать, собственно, из российской переписи. И, по сути, проблема эта, она достаточно давно существует и пока что еще эффективно не решается. Как раз посмотрим, как сейчас пройдет новая перепись, что из нее опубликуют спустя некоторое время. Поэтому с точки зрения исследователя всем очень рекомендую участвовать по-настоящему в этой переписи, чтобы мы наконец получили нормальные данные, которые, может быть, опубликуют. Но вот это старый сайт Росстата и его раздел «Картографические материалы». Здесь все хорошо со скриншотом. Там действительно их никогда не было, этих картографических материалов. То есть по России недоступны даже границы, официальные границы муниципалитетов, их нет в открытом доступе. Они вот есть в OpenStreetMap, где-то в Гаден, где они непонятно откуда вообще взялись даже. Возможно, тоже из OpenStreetMap. И аналогично пустой был раздел базы данных. Наверное, кто недавно заходил относительно на сайт Росстата, видел, что он выглядит уже немного по-другому, но как бы лицо поменяли, а содержание ему просто неоткуда было взяться пока что. Но мы надеемся, что все станет лучше. И усугубляется вот эта проблема разрешения данных. Конечно, мы очень много требуем для того, чтобы было известно, кто куда ездит с точностью до 5000 человек из переписи, да, может быть, это слишком много. Но мы не знаем даже самых банальных вещей, где люди живут. И очевидно, что для разных городов эта проблема по-разному выражена, потому что вся статистика агрегируется до минимального уровня, это муниципальное образование. И вот в Казани, например, 7 районов, город 1 200 000, по-моему, насколько я помню. Вроде эти 7 районов были агрегированы до 5. В Москве чуть больше повезло, в Москве там в старых границах 125 районов, то есть мы с чуть больше детализации можем получить, например, показатель статистики площадь застроенных территорий, численность населения и попробовать посчитать плотность. Но в Москве полей и лесов есть в некоторых районах, но не очень много. А в Казани, например, половина площади города, по-моему, мы считали как-то раз, половина площади города Казани в официальных границах – это леса, реки и поля. Вот. И если вас интересует, например, Казань плюс некоторые, если можно назвать, вместе с ее пригородами агломерация, то вам придется вычленять какие-то отдельные элементы из близлежащих муниципальных образований, чтобы понять, а какая же на самом деле плотность в этом метрополитенском ареале.
Вот, ну, есть различные способы. Когда-то показания, например, мы взяли и вручную оцифровали все просто избирательные участки. А избирательные участки имеют замечательные свойства. В них максимум, по-моему, 3000 человек. Если вам повезло с муниципалитетом, и он публикует данные не только по адресам, но еще и потому, сколько там зарегистрировано избирателей. Ну, либо можно это из других баз данных взять. Можете вот таким вот кривым косым образом попробовать вручную оцифровать. Сейчас уже можно, наверное, прогеокодировать и как-то более автоматизированно это сделать. И попробовать вот так оценить плотность населения. Но это достаточно сложный способ ручной. Вот, поэтому давайте поговорим, собственно, о различных наборах данных, которые у нас есть на весь мир. Для начала очертим некоторые типы, которые вообще существуют. Вот слева сверху пропорциональное перераспределение. Мы сейчас поговорим об этих типах. Слева сверху основной набор классический – это Gridded Population of the World. Его производит, не помню, как расшифровывается, честно говоря, но по сути это при НАСА такой институт, вот SEDAC в Columbia University. Они на всю планету рассчитали примерно плотность населения. Очень простым способом, в этом есть свои преимущества. Вот. И про пропорциональное перераспределение мы сейчас поговорим на следующем слайде. Есть под ним два набора данных чуть более сложных, так называемые дозиметрические, тоже объясню, что это такое. Это чуть более детальные данные, но они уже фактически смоделированы. Слева внизу есть достаточно новый набор данных Global Population Density от компании Contour, где работают некоторые люди, которым мы обязаны, в принципе, отчасти за некоторые функциональности OpenStreetMap и, например, PostGIS для работы с пространственными данными. Они объединили множество наборов данных, и эти данные, в отличие от всех остальных, они, может быть, проще с ними работать, они доступны как полигоны. Все остальные данные растровые, тоже увидите сегодня в демо, что это такое. Вот. И справа список различных наборов, мы, по-моему, почти все сегодня их увидим. Есть от Европейской комиссии Global Human Settlement Layer, который на самом деле основан на JPW, который слева. Более новый есть WorldPop. Также от Facebook совместно, тоже, опять же, с Columbia University и World Bank есть так называемый High Resolution Settlement Layer, который недоступен для России. По-моему, практически доступен для 90% мира, кроме России. И самый последний набор, на самом деле, это не набор по плотности населения или о численности населения. По крайней мере, пока что он доступен только в форме некоторых поверхностей застройки территории. То есть мы ничего не знаем о населении. Они еще не опубликовали, видимо, готовятся к публикации набор именно с плотностью населения, поэтому его мы сегодня не увидим, но я о нем поговорю. Значит, чем отличаются все эти наборы и как сделать выбор? Что такое, например, пропорциональное перераспределение? Пропорциональное перераспределение. Какие есть самые, на самом деле, надежные данные о численности населения? Переписи населения, которые в последний раз были почти везде уже как раз 9-10 лет назад. Соответственно, у вас есть, например, вот полигоны, это некоторые административные границы, по которым обычно агрегированы данные переписи. Вот. И дальше ваша задача – это попробовать детализировать эти данные переписи на какую-то регулярную сетку, чтобы она была более гранулированная. Какой самый простой способ это сделать? Ну вот здесь видно, есть некоторая сетка, она, правда, здесь не очень, она не очень регулярная, да, но тем не менее. Самый простой способ это сделать – это все ваши ячейки этой сетки пересечь с полигонами, посчитать пропорционально, какая ячейка сетки с каким полигоном, насколько пересеклась, и из этих, соответственно, полигонов, по которым у вас есть общая численность населения, например, вот по нижнему полигону у вас есть численность населения 100 человек. И мы видим, здесь, кстати, ячейки разные, мы пропорционально площади каждой ячейки назначаем в эту ячейку n-ное количество человек. Соответственно, какие с этим возникают проблемы? Ну, очевидно, что у нас административными границами покрыта вся земля непрерывно. Но это не значит, что везде живут люди. Вспоминаем Казань, где половина территории – это просто поля и леса. Вот. И таким образом, вот в таком примитивном случае, это вот набор JPW, повторюсь, который здесь слева у нас был. Мы, получается, перераспределяем людей в эти леса, моря и все остальное. Можно, конечно, сделать там фильтр определенный и попробовать
перераспределить людей только на те территории, которые застроены, но это как раз уже более сложный следующий этап. И это как раз то уже, что называется дозиметрическое перераспределение. Чем оно отличается? На примере данных от Европейской комиссии Global Human Settlement Layer. Слева начинаем. У нас есть некоторый набор спутниковых снимков за относительно длительный период. Вот как мы здесь видим, например, для JHSL последний период, когда были спутниковые снимки, 2015 год. Да? И двигаемся вниз. При помощи спутниковых снимков мы распознаем процент застроенности территории. И назначаем в данном случае какой-то простой скор. Например, территория застроена вот в этом пикселе, который мы видим на карте, да, на 0%, на 10%, на 20% или на 100%. Вот. Далее, посередине, мы объединяем эти данные аналогично, как в предыдущем случае. Мы их объединяем с границами административными, но теперь уже мы перераспределяем население не на случайные пиксели, да, а на те, которые застроены. И мы делаем это перераспределение пропорционально проценту застроенности территорий. И получаем в конце, вот в правом верхнем углу картинка, получаем оценку населения. То есть таким образом у нас население неравномерно теперь размазано в административных полигонах, да? А теперь оно у нас как бы привязано к тем местам, где мы знаем, что есть какая-то человеческая активность, да, то, что называется urban footprint некоторый, да. Вот. И последний вариант, самый сложный, и пока что еще на самом деле споры большие идут, то есть вообще это ни разу не решенная проблема, да, хотя уже много наборов данных. Данный вариант перераспределения там статистическое или с машинным обучением, хотя предыдущий вариант, он тоже как бы можно назвать, что он такой статистический. В этом варианте у вас происходит все то же самое, что в дозиметрическом перераспределении, но разница в том, что вы добавляете, вот здесь слева видно, так называемые covariates. То есть вы пытаетесь создать некоторый индекс, помимо просто застроенности территории, который вам бы показывал, какова вероятность, что там как бы живет больше или меньше людей. То есть, ну что это может быть? Ну, это может быть, естественно, какая-то гидрография, ландшафт. Это, если посмотреть, вот у нас в конце будут ссылки на все статьи, в которых описаны эти наборы данных, где писали авторы, которые, собственно, их разрабатывали. Это могут быть какие-то объекты из OpenStreetMap, в том числе, например, там удаленность школ, удаленность госпиталей. То есть, грубо говоря, любой пиксель на карте, в котором мы в итоге делаем оценку населения, в нем каким-то образом, ну, не зависит от, но связано с удаленностью, например, от школы, то, сколько людей там живет. Потому что обычно школы нормированы, и их стараются, ну, не везде, но тем не менее, да, в большинстве, наверное, стран, располагать ближе к жилью. Соответственно, это информирует модель о том, что там, скорее всего, больше людей. И процесс, который происходит, вы сначала на одном разрешении, которое у вас доступно, эту модель обучаете. И вот данная модель WorldPop, она сделана при помощи модели Random Forest. А далее вы меняете как бы размер сетки. То есть, допустим, у вас была сетка там 1 километр на 1 километр. Дальше вы можете сделать предсказание с учетом того, как обучилась ваша модель, какие факторы влияют на то, сколько человек в сетке 1 километр на 1 километр. Вы можете сделать это предсказание для очень мелкой сетки, вплоть до там, 130 метров, в зависимости от набора данных. Так, забыл, да, в самом начале, наверное, сказать. Естественно, и записи, презентацию мы всем все разошлем. Надо было, наверное, заранее сказать. Вот. Дальше для всех этих наборов данных есть еще как бы одна такая дихотомия. Вы можете либо делать оценку населения ничем, как бы не ограничивая ее, и в таком случае, в зависимости от модели, вы можете в конечном счете, если вы возьмете там административные границы и сравните, что вы смоделировали с точки зрения того, где люди живут, и сколько там суммарно людей официально, да, по оценкам, то вы можете получить, что вы смоделировали больше. И вот здесь есть два подхода, слева и справа, top-down, unconstrained и top-down constrained. То есть unconstrained – это когда у вас может получиться больше людей, чем там на самом деле живет. А constrained – это когда вы строго задаете, сколько там максимально может быть, и как бы строите модель, в том числе с учетом пропорционально того, сколько у вас всего там суммарно людей может быть. Ну вот, собственно, сравнение здесь справа снизу, два квадратика, как у вас получается unconstrained и constrained модель.
В данном случае есть еще как бы два фактора. Unconstrained модель – это как раз когда вы, по сути, размазываете население практически по всей территории, и у вас практически не получается как бы нулевых ячеек. А constraint у вас сильнее привязывается к тому, где реально есть застройка. Соответственно, в зависимости от качества данных, от качества спутниковых снимков, от качества данных, которые были во вторичных источниках, таких как, например, там OpenStreetMap, да, если мы оттуда берем данные о том, насколько там удалены от того или иного пикселя были школы или госпитали, ну, еще какие-то объекты, да, социальной инфраструктуры, у вас может получаться разное качество модели. Вот. Есть сайты, вот здесь мы предоставили вам ссылку, есть интерактивные сайты, я, наверное, сегодня покажу несколько из них, где можно, не скачивая все эти наборы данных, можно просто найти на карте нужное место, вот, и там обвести либо полигоном, либо, если у вас есть какие-то свои полигоны, shape-файлы, загрузить туда shape-файл, и вам сразу дадут оценку того, по данным какой из моделей, но там не все есть, о которых мы сегодня говорим, но достаточно большой набор, вы получите оценку того, какая там численность населения. Вот мы видим, например, что модель Landscan 2018, она сильно либо занижает численность населения, да, по каким-то причинам, либо, хотя модель 2018 года, она была построена в 2018 году, вот, но данные могут быть гораздо более старые. Или, например, мы с вами помним, что вот GHSL, Global Human Settlement Layer, который сейчас максимально доступен для 2015 года, и сейчас в процессе идет построение, по-моему, 2020. Он построен на данных самых последних спутниковых снимков 2014 года. И, например, заканчивая с этим World Pop 2020, хоть он называется 2020, на самом деле World Pop 2020 построен тоже на спутниковых снимках 2014-2015 года. То есть 2020 – это на самом деле тоже некоторая экстраполяция. Вот. И есть ряд статей, которые оценивают детально эти наборы данных. Вот мы видим, здесь есть статья по Швеции, то есть special case такой. У Швеции их статистическое бюро, и, кстати, немецкое тоже, они сами для себя, локально для страны, тоже строят определенную модель, но, видимо, за счет того качества сбора информации для переписи населения, которое у них осуществляется, они могут себе позволить построить суперточную модель. И вот здесь сравниваются наборы данных, о которых мы сегодня говорили, с некоторым эталоном, который есть в Швеции. Есть много достаточно статей, которые сравнивают качество этих данных, особенно как только выходит новый набор данных, естественно, происходит сразу сравнение его тоже с чем-то, вот, но при этом стоит помнить, что реального какого-то эталона, с которым действительно можно было бы сравнить, вот кроме, например, каких-то особых примеров типа Швеции, Германии, их на самом деле очень мало. То есть, по сути, практически все модели в конечном счете сравниваются в основном с вот теми, которые слева, наверное, у нас здесь есть на слайде. Это Global Human Settlement Layer и JPW, но на самом деле Global Human Settlement Layer, он тоже основан на самом JPW. Вот. Есть более систематизированная статья по сравнению, опять же, качества этих наборов данных, не всех. Здесь, например, вот из тех, о которых мы не говорили, есть еще HIDE. Но HIDE – это специализированный набор, который сконцентрирован на том, чтобы, собственно, HIDE, я не помню, как полностью расшифровывается, он называется Historic что-то там. Там фокус на том, чтобы это были именно временные ряды, то есть чтобы у вас на каждый год была там точная оценка, ну, насколько это возможно. Вот, остальные наборы, они есть обычно с интервалами, то есть JPW, GHSL, они там с 5-летними интервалами оценки. Но вот как мы видим, в основном, если посмотреть на второй слева столбец, Medium Density Area, в основном наименьшее как бы качество, наиболее низкое качество оценки точной численности населения, оно как раз вот для некоторых Medium Density Areas, то есть в основном, если у вас совсем не густонаселенная территория, то там оценка достаточно точная, потому что там, видимо, не очень много зданий, не очень много населения. В высокоплотной среде тоже оценка достаточно точная. Но, видимо, вот в medium density, а это, по сути, наверное, там, если говорить про Европу, то, наверное, половина Европы – это такой как раз medium density. То есть это такая средняя плотная застройка, сильно расположенная между ключевыми городскими центрами, ключевыми метрополитенскими ареалами. То есть там наименее точная оценка. И, скорее всего, оценка даже не очень точная в странах, где не очень хорошая перепись. Мы сегодня на примере России это увидим. Какие есть типовые проблемы еще у этих моделей? Ну, вот на примере
одного из последних наборов данных, например, WFS 2015. Это немцы сделали этот набор. В зависимости от того, каким образом вы делаете перераспределение, и почти все эти перераспределения плотности населения из данных переписи уже конкретно на территорию, они основаны на проценте застроенности и других факторах. Так вот, проблема в том, что этот процент застроенности, он часто может нам говорить не о том, что там какие-то жилые единицы реально есть, а о том, что, возможно, это промзона. И вот в данном случае сами, собственно, разработчики набора WFS 2015, они как раз и говорят о том, что их набор, он на 200% переоценивает население в таких местах, где, по крайней мере, еще не был использован ни один способ для того, чтобы классифицировать застройку. То есть мало сказать о том, что какая-то территория физически покрыта зданиями, еще очень важно произвести отдельную совершенно задачу распознавания, видимо, спутниковых снимков или добавления какого-то дополнительного набора данных, чтобы узнать, а какая функция этой территории, да, и имеет ли смысл вообще на нее перераспределять население. Собственно, краткий обзор, я на этом заканчиваю. Тут коротко для вас здесь справочные материалы мы оставляем. Это форматы файлов, то есть мы оставили все ссылки, куда вы можете пойти и скачать эти файлы. Собственно, что искать? В первую очередь ищите растровые файлы, так называемые GeoTIFF или просто TIFF. Также вам могут попасться файлы NetCDF. В каких-то случаях все эти файлы, все, которые перечислены, они открываются в QGIS, который мы сейчас покажем. Текстовые файлы ACS – это, по сути, в общем, лучше их не скачивать, если вы не знаете зачем. По сути, в них то же самое обычно, что в GeoTIFF. Это специальный формат, где те же самые данные просто закодированы текстом, но обычно с этими файлами просто медленнее работа происходит. И если вы не знаете, зачем они вам нужны, то лучше их не скачивать. Вот. И реже вам попадется, но один из наборов данных точно есть в таком формате. Это формат, например, GeoPackage. Это, по сути, векторные уже данные, то есть они уже оцифрованы, кем-то предобработаны, но это скорее редкость. То есть основное, что вас интересует, это TIFF и GeoTIFF. И еще один короткий справочник – это таблица размеров. Дело в том, что для большинства из этих наборов данных очень важно то, какого размера у вас в итоге будет детализация территории с точностью до 200 метров, 101 километра, здесь есть 110 километров. Но единой сетки с одинаковым размером по всему миру сделать, наверное, практически невозможно. По крайней мере, квадратный. Вот. И очень часто размер, если здесь левый столбик посмотреть, будет указываться в так называемых, он будет указываться в градусах, да, 30 секунд, 2,5 минуты и так далее. Вот. И в правом самом столбике примерно показано, какому размеру сетки в каких-то понятных более нам единицах будет это измеряться. Но вот этот 1 километр, если вы скачаете, например, самый детальный растер на 30 секунд, 1 километр, он далеко не везде будет 1 километром. Где-то он будет 1 километр, где-то, возможно, он будет, не помню насколько, но, в общем, больше. Возможно, сильно ближе к 2. Источники, если вас интересует почитать про отдельные источники данных, скорее всего, вас заинтересует это, если вы захотите сами попробовать. Важно прочитать про то, как эти данные сами сделаны. Почему? Потому что, давайте очень быстро вернемся к одному из слайдов, где мы говорили про машинное обучение. Если вы собираетесь сравнивать эту некоторую плотность населения в любых границах с какими-то явлениями, не знаю, действительно с ландшафтом, с расположением тех же больниц, детских садов, может быть, чего-то еще, учтите, что если вы используете набор данных, где эти самые данные используют для того, чтобы обучить модель, то у вас будет фактически автокорреляция с этими исходными данными. Так что очень важно понимать, из чего набор данных на самом деле состоит. Вот. Поэтому читайте источники, обязательно читайте техническую документацию по каждому набору данных, который вы пробуете. Еще дополнительные полезные ссылки. Среди них есть инструмент для генерации концентрических зон. Я сегодня покажу, что это такое. Сравнение визуальное – это как раз ссылка на сайт, на котором можно будет сравнить визуально различные наборы данных. Выгрузки реформы ЖКХ. Мы об этом еще сегодня поговорим во время демо. И немецкий атлас переписи. Это просто вы можете открыть ссылку и посмотреть, как выглядит с высоким разрешением перепись населения, как раз пересчитанная по мелким ячейкам около
по-моему, 500, 200 или даже 100 метров самостоятельно статистической службой. Так, ну и последний слайд справочно с источниками. Так, если вообще здесь очень большой набор файлов, здесь 20 гигабайт у нас сегодня для демонстрации. В принципе, если нужно, мы можем попробовать это запаковать и потом тоже отправить. Значит, сегодняшний лозунг презентации, на самом деле, демонстрации заключается в следующем. То есть мы постараемся минимально использовать какую-то сложную математику. На самом деле у нас сегодня будет просто там сложение, вычитание и деление. И так, надо запустить QGIS. Вот, и у нас будет еще пример для тех, кто, может быть, никогда не видел программное обеспечение, с которым мы сегодня будем работать. У нас будет какой-то простой пример, как раз пока программа будет считать, мы в том числе в Excel дополнительно будем показывать, что происходит, насколько это возможно. Так, давайте я открою для начала, я вам покажу все эти наборы данных коротко. Так, здесь у нас пример с Германией. И давайте посмотрим по порядку. То есть для начала давайте перенесемся, наверное, в Москву, и на примере Москвы будем это смотреть. Это будет, скорее всего, более, может быть, как-то интуитивно. Можно потом еще другой город посмотреть вместе. Но у меня не по всем городам сейчас выгружены данные. Вот это самый простой набор данных JPW. И в нем, как вы видите, по границам, которые здесь обозначены, вот если я включу сейчас административные границы, хорошо видно, что этот набор – это действительно простое перераспределение пропорционально населения на все ячейки. Вот здесь, видите, такие квадратики. Все ячейки, которые попали в границы, из этих границ просто пропорционально население было перенесено, может быть, с каким-то минимальным вычитанием водных и лесных объектов, но абсолютно минимальным. И это без учета, собственно, самой застройки. То есть вопрос в данном случае, насколько это действительно полезно или нет, скорее всего, не очень, потому что, по сути, это не сильно отличается от того, что вы просто скачаете статистику, и в муниципальных границах у вас будут просто полигоны, там, например, с численностью и плотностью населения и их площадью. Давайте посмотрим следующий уровень. Следующий уровень – это так называемый JHSL, Global Human Settlement Layer. Как видите, он гораздо более детальный, но в нем все еще прослеживаются, скажем так, границы. Да? То есть четко видно, что да, население было перераспределено, оно было явно перераспределено пропорционально чему-то, то есть все гораздо лучше, чем… Момент, вот так. Да, то есть гораздо лучше. Вот, но чего-то все еще не хватает. То есть, может быть ли картинка более подробной. И давайте быстро еще посмотрим, собственно, на основе чего это перераспределение было. Я могу переключить на так называемый build layer. И это как раз слой из набора данных Global Human Settlement Layer с коэффициентом застройки. То есть здесь каждый пиксель, который у нас есть, здесь сетка, кстати, 250 метров, для каждого пикселя у нас здесь есть процент застроенности. Вот 62% и, например, 99%. И пропорционально этим значениям, собственно, население из JPW отсюда было перераспределено в JHSL. Ну, еще, может быть, опять же, с минимальной гидрографией или чем-то еще. Давайте посмотрим на третий набор данных. Я очень рано включил детальную картинку. Вот, плотность населения. Это набор WorldPop, один из более новых. То есть это уже как раз результат машинного обучения с учетом того, что я вам показывал. То есть если вернуться на момент к презентации, вот первый набор это было просто перераспределение, второй набор JHSL просто через процент застроенности территорий, а вот этот третий набор WorldPop это как раз с машинным обучением. То есть первое, то, что мы сейчас видим, это top-down unconstrained, то есть это плотность населения, которая, по сути, все еще размазана по
территории в значительной степени, да. И вот этот более детальный вариант, который мы с вами мельком уже видели, то есть можно приблизиться и увидеть достаточно детальную структуру, хотя все еще, как видите, угадываются границы, да, то есть достаточно четко внутри границ. Перераспределение происходит ровно внутри этих границ, и из-за того, что деление нашего цензуса, нашей переписи, оно не слишком дробное из тех публичных данных, которые есть, оно вот такое, какое оно есть. Вот, но вот это результат машинного обучения. Вопрос в том, насколько эти данные реально полезны или не полезны. То есть, учитывая, что все равно это оценка, да, то есть эти данные в сумме, они все равно будут давать ту же плотность суммарно, которую мы получаем. То есть, если нас интересует, например, там, московская агломерация или там, может быть, какая-то еще. Давайте посмотрим, что у нас есть. Где-то должна быть Казань. Здесь блекло, естественно, достаточно выглядит, так как у меня там максимум установлен для Москвы. В Москве, естественно, больше там плотность. Вот мы можем посмотреть в Казани. Есть ли большой смысл в этом? В зависимости от того, какой масштаб у вас задачи. То есть, если у вас задача какая-то микрогеографическая, то, возможно, эта модель делает достаточно неплохие предсказания. Вот. Если у вас задача больше, может быть, посмотреть на то, каким образом стыкуются к той же Казани, например, какие-то соседние муниципалитеты, и вас интересуют все-таки не административные границы, а может быть какая-то зона доступности определенная от центра Казани, то, возможно, проще использовать модель с уже рассчитанной плотностью. Да? То есть еще одна принципиальная разница в том, что вот это unconstrained, так, видимо, лучше открыть презентацию и перейти на нужный слайд. То есть, по сути, unconstrained модель, в основном в unconstrained модели вам будет доступна уже рассчитанная плотность, и поэтому население будет размазано по территории. В constrained модели у вас каждый пиксель, то есть в чем еще принципиальная разница, каждый пиксель у вас значение – это сколько там человек. То есть, если здесь каждый пиксель – это плотность населения, вот, например, мы можем нажать и посмотреть, что там 9600 человек на там, квадратный километр, видимо, я сейчас не помню. Вот, то здесь каждый пиксель 100 на 100 метров – это n-ное количество человек, в данном случае, например, 40. Вот. И в зависимости от того, какой растер для каких задач вы будете использовать, зависит то, как вы будете считать в итоге плотность в каких-то своих исследовательских задачах. Давайте сравним теперь эти наборы данных для страны, где гораздо лучше данные переписи. Давайте перейдем к Германии. Так. И начнем снова с набора JPW. Так. Так, ну вот это Берлин, насколько я помню, и там окрестности Берлина. И это самая простая модель. Здесь, возможно, у меня сейчас недостаточно детализирована градация цветов, потому что, опять же, есть просто эта глобальная модель на весь мир, поэтому где-то могут быть сильно больше плотности, чем у меня сейчас здесь предусмотрено. И, возможно, в Берлине просто нет плотности 25 тысяч человек. Вот, но давайте оставим это так. Посмотрим на GHSL. Здесь опять плохо видно достаточно, но это из-за глобального уровня, потому что в Москве там плотности гораздо больше, видимо, чем в Париже в пересчете на такие небольшие клетки 250. Поэтому в единой градации, опять же, в Берлине мы практически не видим структуру, но если поменять градации цветов, если останется время, мы сегодня это сделаем, то будет лучше видно. И, собственно, застроенность сама Берлина, на которую пересчитывалась модель на сетку 250 на 250 метров. И давайте посмотрим на WorldPop. Переключаем на, опять же, сначала на плотность. То есть вот это unconstrained модель с плотностью населения. И вот мы видим, здесь есть некоторые черные места, где у нас как бы нет данных. То есть есть вот некоторые места, где реально по модели рассчитано, что нету людей, и их там, скорее всего, действительно нет. Во всех остальных случаях, вот все, что вы видите фиолетовым, мы можем найти какое-нибудь самое темно-фиолетовое место, нажать на нем,
и все равно там будет 8,5 человек. То есть что происходит? На самом деле у нас там происходит то, что у нас туда были перераспределены пропорционально вот эти самые 8 человек, которых там, возможно, нету конкретно в этой клетке. Вот. И перейдем тоже по Германии, по Берлину, посмотрим constraint модель WorldPop, которая, как мы видим, гораздо более детальная. Здесь несколько, условно, если можно так выразиться, засвеченной плотности, потому что они, опять же, выстроены сейчас по уровню, по-моему, чтобы он соответствовал Москве. Ну, даже нет, даже здесь занизил, здесь 40 максимально я поставил. В одном пикселе 40 человек, вот в желтом, да? Вот, но зато здесь мы видим, что здесь не было перераспределено население в поля. То есть можно приблизить к какому-нибудь черному пустому месту, нажать там и увидеть, что там у нас вот no data, то есть там людей нет, потому что модель предсказывает, что их там нет, потому что, собственно, там, скорее всего, поле, и у нас есть какая-то еще информация, которая говорит, что их там просто физически не может быть. То есть, опять же, население перераспределено на застроенную территорию и, по сути, пересчитано из вот этой плотности с учетом того, что называется covariates, да, то есть различных дополнительных слоев данных, на вот эту детализированную модель плотности, подсчета, да, как бы численности населения, да, чтобы из этого сделать плотность, нам нужно сделать еще несколько шагов. Вот мы с вами посмотрели на различные наборы данных. Давайте прокомментирую пару вещей. Во-первых, почему я говорил о том, что помимо просто административного деления из GADM вам, возможно, понадобится еще OpenStreetMap. И вот здесь есть, собственно, сайт сам OpenStreetMap и сайт, откуда можно скачать данные, готовые для употребления в GIS. Не единственный источник, но можно сделать это. Вот, в частности, с Россией. Если мы вернемся в Москву аккуратно, так аккуратно по той причине, что вот, если мы вернемся в Москву и включим границы из так называемого GADM, вот, то мы увидим, что на самом деле границы там почему-то смещены. Почему так, честно говоря, никогда не стал разбираться. В принципе, качество границ там не очень хорошее. Вот, поэтому лучше использовать границы, видимо, из OpenStreetMap. И, скорее всего, в новую версию GADM они пойдут из OpenStreetMap, потому что официальных так и нет. Второй момент, на котором хочется остановиться. Вот когда мы с вами обсуждали, что есть вот такая детальная модель, которая зависит от различных дополнительных факторов, которые мы перечисляли вот здесь. Здесь факторы в основном берутся из OpenStreetMap. По Москве, в принципе, качество данных OpenStreetMap неплохое, но в целом по России различается. Что можно было бы сделать? Есть данные реформы ЖКХ. И данные реформы ЖКХ, так как это данные о том, где какой многоквартирный дом расположен, какая у него площадь, какая там управляющая организация его обслуживает, хотя это нас меньше интересует, можно было бы попробовать сделать некоторую модель, которая похожа на WorldPop, но в которой как одним из факторов для корректировки того, где сколько людей живет, да, как дополнительный некоторый индекс, да, или коэффициент, можно было бы использовать данные реформы ЖКХ. С этим есть, правда, одна проблема. Данные реформы ЖКХ вообще это самый интересный, наверное, набор данных, который тут можно представить. Он изначально создан далеко не для нас, для того, чтобы мы анализировали его там в КИС. Да? Он создан именно там для сферы ЖКХ. И это база домов и управляющих компаний. И никогда она не предназначалась для пространственного анализа. И вот Open Data, раздел на сайте реформы ЖКХ, там есть просто список домов с адресами, но там нет координат этих домов. Вот. Вы можете поискать в интернете, где можно либо каким-то образом превратить эти данные, прогеокодировать их по адресам в пространственные данные, чтобы они у вас появились на карте, либо есть сайты, где можно попробовать найти уже расположенные такие данные, но на официальном сайте такие данные недоступны. Вот, это два комментария дополнительных о том, как могли бы быть улучшены эти модели для России.
Вот, давайте теперь в заключение посмотрим быстро, как можно, собственно, рассчитать таки плотность населения в произвольных границах. Вот для этого я открою один проект, который будет поменьше немного, и только по Германии. Почему по Германии? Ну, по Германии просто относительно небольшая территория, по которой мы просто успеем показать расчеты, вот, и как их вести. И мы сделаем два расчета. Мы не будем использовать какие-то случайные границы, то есть мы используем просто вот эти большие границы некоторых регионов, да, но для любых других границ, то есть для любого полигона, который вы нарисуете, для какой-нибудь там пространственной сетки, которую вы можете сделать, да, например, давайте очень быстро сделаем пространственную сетку из гексагонов. В границах этого растра с плотностью населения. Ну да, момент. Небольшая ошибка. Так, то есть у вас может быть какая-то ваша произвольная сетка гексагонов, сетка другого территориального деления, другого территориального уровня деления. Может быть, у вас есть какие-то зоны, вообще, которые вы сами построили. То есть, например, может быть, вы хотите посчитать в различных секторах удаленности от там, центра Берлина или какого-то другого города, на каком удалении какая плотность населения и там, что еще там с этим связано, да, то есть есть совершенно различные задачи, вот, но все шаги будут абсолютно такие же. Так, что нам нужно? Давайте начнем с более сложного варианта, с варианта, когда у нас есть каждая точка, и в этой каждой точке у нас есть оценка того, сколько там живет людей. И, допустим, мы хотим рассчитать, ну, вот сейчас в тех границах, которые у нас есть, то есть, в принципе, они и в статистике, скорее всего, у вас будет какая-нибудь площадь застроенной территории для каждого из этих полигонов, и численность населения вы сможете поделить одно на другое, но если бы их не было, либо если у вас другая сетка, то вот, собственно, последовательность действий. Значит, первое, что нам нужно сделать, нам нужно понять, какие у нас есть возможности того, как понять, какую вообще площадь, например, вот в полигоне для Берлина занимают ячейки, которые имеют вообще какие-то данные, то есть в которых, по сути, то есть мы можем себе представить это следующим образом. У нас есть некоторая там простая таблица, то есть растр, который мы видим, по сути, это таблицы. И в них есть какие-то значения, там 1 человек, 0 человека, а тут мы не знаем, сколько человек, да? То есть вот эти черные места – это когда мы не знаем, сколько там человек. Можем на них нажать, убедиться, что там нет данных, да? А в каком-то другом месте, где их очень мало, но они все равно есть, вот там есть там 8.8 человека, да? Вот, нам нужно понять, какую долю площади они занимают. Для этого мы построим вспомогательный растр, то есть мы сделаем такую копию этой таблицы, но мы в ней поменяем значение. Мы оценим для слоя pCount давайте мы оценим, есть ли там значение больше нуля или нет там значения. И запустим этот инструмент. То есть что там сейчас на самом деле происходит? Запись, безусловно, будет. Это как если бы вы в Excel, например, взяли вот эту таблицу, и сделали бы как бы некоторую копию этой таблицы, где вы бы спросили, а вот эта ячейка равна нулю или нет? Но это не равна нулю. И давайте мы это растянем. Я не посмотрел, какого размера у меня там была таблица. И давайте это быстро раскрасим. Так. Здесь, а я, кстати, не знаю, что сейчас получится.
Ну сейчас ничего не получится, но мы можем сами выделить быстро. Да, что вот здесь у нас... ну там уже не было матрицы. Ну, Excel воспринимает просто отсутствие как 0, да, но как бы разное программное обеспечение по-разному работает. И вот таким образом мы получили как бы матрицу нулей и единиц. И теперь, если, например, все эти ячейки попадают, допустим, в границы там нашего Берлина условно, да, допустим, это все Берлин, то мы можем посчитать просто отношение единиц, то есть, например, там true, ну, в нашем случае надо было написать не равно, ну ладно. Допустим, false это единицы, можем посчитать, сколько у нас значений равно нулю, не равно нулю, и мы получим отношение площади, которая в Берлине в этих границах застроена или не застроена. Ну и мы это получим, собственно, для всех абсолютно полигонов. И после этого можем посчитать площадь полигона и выделить, какой процент территории, собственно, непосредственно застроен. Альтернативно мы для этого могли бы просто использовать другой набор данных с непосредственно застроенностью территории, но здесь мы из самих ячеек эту информацию дополнительную извлекаем. Тем временем у нас посчитался этот растер дополнительный, и он появился в разделе Output. То есть теперь это похоже на ту самую маску застройки, на которую, по сути, у нас в любом случае этот набор данных и пересчитывался изначально. То есть здесь у нас много значений, много разных цветов. Здесь у нас только 1 или 0. Ну, проверим, правда ли у нас здесь 1. Здесь у нас 1. А там, где у нас черное... А вот с черным нет, да? С черным у нас все еще нет данных. Вот. И если мы сейчас попробуем в границах Берлина посчитать сумму ячеек, которые с единицей, и сумму ячеек, в которых нет данных, то на самом деле мы не сможем посчитать сумму ячеек, в которых нет данных. Ну, точнее, может быть, есть какой-то способ, но нам просто нужно сделать несколько другую операцию. Давайте ее сделаем. Нам нужно то, что называется переклассифицировать этот растер с расчетом количества человек. Вот здесь написано the value to replace the null value by. То есть вот эти отсутствия данных, мы хотим заменить их на самом деле на, например, нули. И все, больше мы на самом деле ничего не хотим. Ну, по сути, сейчас вот то, что в Excel я показывал, сейчас я делаю примерно то же самое, только в конечном счете в итоге я получу действительно единицы там, где у меня есть застройка. До этого я получал пустые значения, да, по факту. А теперь у меня получится какая-то такая картина. То есть я смогу рассчитать соотношение всех к только единицам. Так, расчет все еще идет, но уже почти. Это самый долгий шаг из тех, которые у нас сегодня будет. Вот, все, по идее, готово. Ну и давайте включим этот нуль растер. Что у нас получилось с этим нуль растром? У нас все еще остались значения, просто я их сейчас не перевел в цвет, там, где они были. А там, где у нас было черное, вместо отсутствия данных у нас теперь 0. Собственно, что мы и хотели. То есть это промежуточный шаг, который мы изначально пропустили. А так, по сути, этот растер, он абсолютно так же выглядит. Если его перекрасить, ну и там поменять цвета, то он будет выглядеть так же, как исходный. Но разница в том, что у нас теперь вместо отсутствия данных есть нули. И теперь мы можем сделать то, что у нас с первого раза не получилось. То есть вернуться в калькулятор растров и, собственно, классифицировать больше нуля или меньше нуля, но уже вот этот новый нуль растер. И мы хотим, например, равно нулю или не равно нулю. И укажем, в каких границах это делать. P, ну, пусть будет нуль растер. Так, и, наконец, мы получаем... Ну, здесь, кажется, я немного что-то перепутал, но совсем чуть-чуть.
Давайте посмотрим, что получили. В принципе, не важно, что я перепутал или нет, главное нам понять, что есть что. Давайте в том, что у нас получилось. Ну вот, да, я перепутал, у нас получилось теперь 0 там, где не застроено, и 1 там, где застроено. Ну, точнее, там, где не застроено. 1 там, где не застроено, и 0 там, где застроено. Нам в целом это не важно, нам главное знать, сколько таких ячеек и сколько таких в границах. Вот, нам осталось совсем немного использовать инструментов. Мы используем инструмент Zonal Statistics, который нам позволяет в административных границах или любых других границах, там гексагонах, которые я показывал раньше, посчитать сумму значений, количество значений растрового изображения, которое у нас есть. То есть в качестве входных данных, слоя, в котором мы будем это считать, мы будем использовать границы верхнего уровня, немецкие. В качестве растра, из которого мы будем агрегировать данные, мы будем использовать наш последний слой output. Каналов у нас всего один, поэтому выбирать здесь особо нечего. Каналы — это если у вас какая-нибудь спектрометрия или, в общем, не буду говорить, мало про это знаю, но у вас в растре может быть много каналов. Это как в графическом изображении у вас есть красный, синий и зеленый каналы, из которых получаются цвета, то в растрах, которые для пространственных данных, у вас есть каналы, в которых просто разная информация сохранена, но это не цвет, это просто как раз значение вот, там, застроенности территории, численности населения, плотности и так далее. Ну и давайте дадим какой-нибудь префикс. И давайте теперь на момент подумаем, каким образом нам нужно посчитать, в зависимости от того, что вообще мы можем посчитать. У нас есть нули там, где не застроено, и единицы там, где застроено. И нам нужно посчитать соотношение единиц ко всему числу ячеек. Но 0 тоже считается значением. Соответственно, нам интересно число ячеек, то есть число пикселей, которые пересекаются с каждым полигоном. Так? И нам интересна сумма. То есть все ячейки, все пиксели, которые пересекутся с каждым из полигонов, они все будут выделены как бы в отдельный поднабор данных, и будет посчитана сумма их значений. У нас там только нули и единицы. Если бы я сделал правильно предыдущий шаг, то у нас сумма, это просто была бы, собственно, число ячеек, которые застроено. А теперь в данном случае у нас будет число ячеек, которые не застроены, потому что они равны единице. Вот. Ну и больше нам, в принципе, ничего не интересно. И мы можем это рассчитать. Это должно занять несколько секунд. Всегда живое демо, оно всегда очень чревато тем, что может пойти что-то не так. Но мы будем надеяться, что все будет нормально. Ну, сейчас этот процесс несколько побыстрее пойдет. С нелинейной скоростью обычно это происходит. И плюс, возможно, немного накладывается тот факт, что у нас идет запись как основная от вебинара, так и запасная запись локально. Скринкаст. Вот, но мы видим, что как бы даже для Германии, благо не все страны такого размера, как Россия и Канада, для Германии, как вы видите, на обычном компьютере достаточно быстро считается. Поэтому если вы работаете с одной страной, то это вполне пассивно, возможно, с несколькими, придется чуть-чуть подождать. Так, у нас готовы результаты. Что мы получили? Мы получили вот такие полигоны. Собственно, это и были полигоны, просто они были у нас прозрачные, да, но по умолчанию у них есть там некоторое тело. И мы можем посмотреть, что у нас в них посчиталось. Вот у нас в каждом полигоне посчиталось число пикселей, которые пересеклось с каждым полигоном, и сумма. И мы помним, что сумма – это процент незастроенной территории. Соответственно, мы можем через пропорцию рассчитать, какая площадь этого полигона на самом деле застроена. Давайте это оперативно сделаем. Для начала нам нужна сама площадь. Саму площадь мы давайте будем считать, наверное, в километрах. На всякий случай, потому что в квадратных метрах как-то многовато будет. Так.
И назовем это площадью. Там, наверное, должны быть десятичные знаки какие-то после запятой, хоть это и в километрах. И найдем специальную переменную, такая метапеременная. То есть у вас по умолчанию в таблице у вас может быть площадь, если, смотря откуда вы данные скачали, может не быть. И вот $area – это такая метапеременная, которая позволяет сказать QGIS, посчитай нам площадь полигона. Да? Раз у нас есть геометрия, значит, нам не нужно площадь искать где-то там в статистике, мы ее можем посчитать просто из геометрии. И вот у нас есть превью здесь, что площадь некоторого полигона, какого-то там первого по счету в таблице, который идет, равна стольки-то там квадратным километрам. То есть вроде все хорошо, все работает. Давайте посчитаем площадь. У нас получилась площадь. Теперь мы хотим из этой площади через пропорцию посчитать, какая же площадь каждого полигона физически застроена. Давайте это тоже сделаем. Так, тут придется проявить внимательность. Потому что, честно говоря, сложно одновременно говорить и решать даже такие совершенно простые вещи, как через пропорцию что-то посчитать. Итого, сумма – это сколько у нас всего ячеек. Так? Из них… Нет, сумма – это сколько у нас не застроено. Так? И area count – это сколько у нас всего ячеек. Соответственно, это у нас доля не застроенная, нам нужно посчитать застроенную. Давайте просто рассчитаем сначала соотношение. Так будет проще. Давайте рассчитаем соотношение суммы к всем. Так. И на самом деле давайте рассчитаем сразу правильное соотношение, наверное. Так, то есть из всех мы вычли те, которые не застроены, получили те, которые застроены, а потом поделили на все. То есть, по идее, таким образом мы получим долю застроенных. То есть это у нас будет ratio build. Build. И тоже это будет десятичная. Ну и 3 знаков после запятой нам хватит. Окей. Вот, и на этом моменте, наверное, стоит сейчас сохранить этот результат и сделать то, что называется проверку на правдоподобность. Вот мы сейчас рассчитали процент застроенности территории. Давайте посмотрим, как он выглядит быстро. То есть визуализируем полигоны по этому признаку. Так. И быстро проверим, реалистично ли он выглядит. То есть мы видим, что максимальная застроенность в красных полигонах, минимальная в белых полигонах. И максимальная у нас где-то, судя по всему, от 22 до 60%. И туда попал Берлин и вот эти две территории. Каким образом нам это проверить? Ну, самое простое визуально. Собственно, во-первых, мы помним, что Берлин весь застроен. То есть мы можем просто включить нашу численность населения и проверить. Так, давайте выше это поднимем. Так. И проверить, правда ли почти весь Берлин застроен. Ну, видимо, правда. Правда ли, что вот этот полигон, который почти белый, в целом эта территория менее застроена, чем, например, вот этот полигон? Давайте проверим. Ну, похоже на правду, да? Здесь действительно больше застроенность, здесь больше застроенность. А здесь, в Восточной Германии, вокруг Берлина, застроенность действительно минимальная. То есть, видимо, мы посчитали действительно плюс-минус правильно. Нам осталось всего несколько шагов. То есть мы провели проверку такую на реалистичность полученного результата. Теперь нам самое главное важно, мы теперь знаем, какой процент застроенности в каждом полигоне. Осталось посчитать, сколько там всего людей. Это делается абсолютно тем же инструментом. Мы только практически им сегодня не пользуемся, Sonal Statistics. И нам теперь нужно просто из каждого пикселя вот этой модели сложить людей из 100-метровой сетки. То есть мы выбираем вот эту 100-метровую растер. Там опять же только один бенд. Мы назовем это, видимо, p-count, там population count. И нас интересует, так как каждый пиксель – это число человек,
нас интересует только сумма, сколько там всего человек. И мы запустим этот процесс. Значит, мы уже почти закончили, у нас остается буквально там где-то 5-7 минут. Нам останется только сделать то же самое другим способом и всего одним инструментом, тем же самым Zone Statistics, и сравнить результат. Значит, мы получили новый набор полигонов, так, в котором у нас, помимо вот этого соотношения, которое мы считали площади, теперь еще есть сумма людей, которые посчитаны из модели с пикселями 100 метров. Так? Вот. Теперь давайте рассчитаем здесь тогда саму плотность на квадратный километр. Как это будет выглядеть? Это у нас будет p-density from p-count, допустим, да? Decimal number. Так, и что у нас есть? У нас есть численность населения. Нам нужно посчитать численность населения на квадратный километр. Да? Значит, мы ищем переменную p-count и будем делить ее на квадратные километры. Но не на все квадратные километры, а только на застроенные квадратные километры. Тогда мы получим, собственно, плотность населения на застроенных территориях именно. Так что давайте разделим это на area, та, которую мы считали. И она у нас будет умножена на коэффициент застройки, коэффициент застроенности. Ratio build. То есть, соответственно, у нас возьмутся здесь там не все 36 тысяч квадратных километров, а только 14% из них. Так, и мы должны получить хороший результат. Окей. Мы получили какой-то результат. Сейчас мы его как раз и проверим, посчитав из второго растра среднюю плотность. Мы с вами смотрели результат. Сейчас из модели, где один пиксель был число человек. Теперь, допустим, вы работаете с другой моделью, или у вас достаточно как бы грубый анализ, допустим, да, или просто вам проще работать с растром, который физически меньше, потому что здесь клетка 1 километр. Как здесь, если это уже плотность населения сразу, да, а не число человек в каждом пикселе, посчитать плотность? Ну, просто посчитать среднюю плотность. То есть это последний шаг, который мы сделаем. Давайте я быстро переименую слой в какой-нибудь pre-final, чтобы не запутаться в них. И снова запустим инструмент зональной статистики. Выберем наш pre-final layer. Выберем другой растер уже с плотностью. То есть каждый пиксель — это не число человек, а плотность. И это у нас будет, например, est pop или min pop density. И нам нужно только среднее. Но можем медиану еще посчитать на всякий случай. И по идее все. Так, и давайте поднимем это наверх. Переименуем это в final. Удивительно, даже во время живого демо у нас ничто не сломалось. Так, и в таблице посмотрим, что мы получили. Так, ну мы получили какие-то несколько различающиеся данные, на самом деле. Видимо, в каком-то месте во-первых, я допустил опечатку, во-вторых, я допустил ошибку на каком-то этапе. Все-таки проявил некоторую невнимательность. Потому что все-таки средняя плотность у нас не совпала сейчас с плотностью здесь. Возможно, она там была либо на гектар, либо где-то еще в какой-то момент я что-то не так сделал. Но тем не менее, самое главное, что я проиллюстрировал шаги, которые нужно сделать. Нужно, видимо, будет просто всем нам мысленно отмотать назад и понять, в каком месте была ошибка. Соответственно, суммаризируем, что мы можем делать. В абсолютно любых границах, независимо от того,
какие у вас полигоны. Это официальные границы, по которым, может быть, и нет смысла делать такое упражнение, потому что по ним, наверное, есть официальная статистика. Или какие-то произвольные границы, которые вы можете сделать сами, с какой-то регулярной сеткой или с какими-то зонами, как такими. Вот, вы можете двумя способами из разных типов данных получить плотность. Либо из готовых растров с плотностью населения вы просто считаете при помощи инструмента Zonal Statistics среднее значение плотности населения для того полигона, который у вас есть. Ну, там, опять же, например, по вот этим концентрическим зонам. Если у вас данные из моделей более детальные, вас интересует более локальный уровень, который, кстати, наверное, будет более уместен для, собственно, вот таких каких-то сеток. Давайте все-таки сделаем ее прозрачной. Так, то вы делаете ряд манипуляций, который у нас, в принципе, задокументирован. Вы создаете новый растер, в котором вы фактически выделяете нулем и единицей, где у вас застроенная площадь территории, где не застроенная. Считаете соотношение площади, которая застроена и не застроена, для каждого полигона таким же способом, как я показывал. И в нем дальше считаете сумму населения и делите ее на площадь, которая застроена. То есть кажется, что в первом случае достаточно много манипуляций, но, в принципе, как вы видите, даже для Германии это занимает буквально несколько минут демонстрации. И, в принципе, несложно. Очень досадно, на самом деле, что где-то получилась ошибка, потому что сегодня как раз до презентации все эти шаги специально мы экспериментально проверяли, но где-то, в общем, я не досмотрел. Вот, на этом демонстрация закончена. Вот, на этом заканчивается основная часть нашего вебинара с рассказом о том, какие есть данные, какие типы данных есть, какие типы оценок есть, чем они отличаются. Основные выводы. По России вроде есть хорошая модель WorldPop, которую мы с вами видели, которая такая же детальная, как это по Берлину. Насколько стоит ей верить, учитывая качество данных переписи 2010 года в России, вопрос спорный. Может ли она быть улучшена при помощи, например, данных реформы ЖКХ? Я, безусловно, уверен, что, наверное, она может быть улучшена. Вот. Лучшее, что можно по России использовать, это, видимо, некоторая комбинация, и все зависит от того, с каким городом вы работаете. То есть, может быть, в каком-то случае это будут переписные участки или избирательные участки. Может быть, это будут данные реформы ЖКХ. В принципе, они, как таковые, сами по себе неплохи даже без моделей на весь мир. Потому что если у вас город на 90%, например, состоит из многоквартирных домов, то, скорее всего, вы на 90% с оценкой плотности населения будете верны. Вот. Но как только, естественно, вы выходите за пределы высокоплотной городской среды в одноэтажные дома, то этих домов в реформе ЖКХ нет. То есть придется чем-то это дополнять. Возможно, какими-то контурами домов, распознанными со спутниковых снимков или из OpenStreetMap, или проводить какие-то замеры менее плотных территорий просто по площади и прикидывать на глаз и каждый раз вручную оценивать. В среднем участки по 6 соток, значит, какая там плотность населения, с учетом среднего количества людей и так далее. Вот примерно такое резюме. В общем, главный вывод, если вы будете пробовать пользоваться этими наборами данных, в зависимости от того, что вы делаете, вообще в любом случае, почитайте статьи, на которые мы оставляем ссылки здесь в конце. Здесь практически про каждый набор данных, некоторые из них подробно их сравнивают и подробнее, даже чем я сегодня рассказал, описывают. Обязательно смотрите, из чего создан набор данных, и не пытайтесь, соответственно, то, что я говорил, не пытайтесь сравнивать его с теми исходными данными, по которым изначально могла быть обучена модель, потому что, скорее всего, просто получите ложные корреляции. Вот, на этом мы заканчиваем, собственно, демо и некоторые резюме, и готовы ответить на вопросы, которые могли накопиться или могли не накопиться. Вот в вопросах я вижу 7, из которых 6 отвечено. Вроде бы. И по ним даже поставлены галочки. Давайте я попробую найти 7. 7. Так. Вы использовали в обработке спутниковых снимков представление в виде OLAP куба Open Data Cube? Нет, мы это не использовали. В принципе, мы сами не занимались моделированием на этих данных как таковых, да, то есть использовали подобные данные в различных проектах как раз для расчета доступности, для оценки градиента плотности территории в зависимости от
ее транспортной доступности. Вот. Касательно вот этих дата-кубов, наверное, то, что вам могло быть интересно посмотреть, одно направление – это, видимо, Google Earth Engine, в которой часть из этих данных, по-моему, уже изначально загружена. И в Google Earth Engine вы, по-моему, можете бесплатно, я не помню, там нужен академический аккаунт, вы можете бесплатно производить расчеты практически для всей планеты на этих данных и там какие-то эксперименты ставить. Вот. Проблема Google Earth Engine в том, что даже если там, вы получаете к ней доступ там, платно, бесплатно или как-то еще, это не открытый инструмент, это такой черный ящик. И есть сейчас альтернатива, не вспомню, как она называется, но можете попробовать поискать Open Source Alternative to Google Earth Engine. Или можете в Твиттере поискать, например, там EdzerPBESMA. Ну или мы разошлем после вебинара еще ряд ссылок, в том числе там интересные твиттер-аккаунты, за которыми интересно стоит следить. В общем, есть бесплатная открытая альтернатива Google Earth Engine. Видимо, она включает в себя там необходимость арендовать некоторое облачное пространство, за которое придется платить, но зато вы получаете прозрачный инструмент, который понятно, как работает, которым можно управлять там через Python, R и, может быть, даже Julia. Вот. И главное, что вы получаете воспроизводимые результаты, которые не зависят от компании Google, если вдруг она захочет что-то поменять в условиях предоставления или что-то такое подобное. Так, есть ли еще вопросы в разделе «Вопросы»? Вот в разделе «Вопросы» вроде больше нет вопросов. Я видел, что какое-то большое вроде количество сообщений сыпалось просто в чат, но, честно говоря, не знаю, насколько реалистично его весь отсмотреть. Я могу, конечно, попробовать пойти снизу вверх. Вот. Может быть, Руслан мне немного поможет, подскажет с тем, если там на что ответить. Так, вот появился какой-то вопрос. Кто поддерживает актуальность реформы ЖКХ? Вы знаете, хороший вопрос. Наверное, нужно зайти на сайт реформы ЖКХ. Наверное, вообще, это такой краудсорсинг, только это принудительный краудсорсинг. За актуальность данных несут ответственность все компании. За актуальность данных несут все компании, которые управляющие, которые вносят туда, собственно, данные. А следить за этим, наверное, должен то ли Минстрой, то ли не знаю кто. Я не помню, кто отвечает за сайт. Давайте посмотрим. Государственная корпорация, фонд содействия реформированию. Наверное, они подведомственны либо министерству. Я не силен в министерствах, но, в общем, какое-то министерство за это отвечает, плюс все мы с вами, там, не знаю, при написании жалоб на управляющие компании, что они не внесли наши данные, например, на этот сайт. Так, Руслан сообщает, что вроде на все вопросы ответы были даны. Так. Еще вопрос. Что думаете про данные по количеству квартир в домах сайта ЦИК РФ? Егор, честно говоря, кстати, так, еще раз. Количество квартир в домах сайта ЦИК РФ. Никогда вживую это не видел. То есть надо смотреть, но, очевидно, наверное, нужно было бы попробовать это сопоставить хотя бы с реформой ЖКХ. То есть как вот во всех этих источниках, о которых мы сегодня говорили, все сравнивают данные с каким-то датасетом, который там либо является эталоном, в котором известно, что есть определенное количество ошибок. Так же и здесь. Это нужно с чем-то сравнивать. Вот, поэтому можно попробовать сайт ЦИК РФ сравнивать с реформой ЖКХ, например, хотя бы. Вот. Может быть, в некоторых городах с OpenStreetMap, но это вряд ли, только если это какой-то очень хороший город, где по всей OpenStreetMap заполнена хотя бы этажность, из которой можно примерно предположить, сколько там живет людей, но это очень... Тут еще вопрос, что с чем сравнивать. Так, вот нам подсказывают, что УК несли ответственность несколько лет назад, сейчас должны вносить данные в ГИС ЖКХ, Дом госуслуги.ру. Но на реформу ЖКХ я так предполагаю, что данные сейчас попадают с Дом госуслуги.ру. Но пока что вот основной инструмент, которым многие пользуются, это все еще реформа ЖКХ. Может быть, со временем это перейдет к Дом госуслуги.ру.
Но в любом случае ни там, повторюсь, официальных данных о координатах домов, к сожалению, нет. То есть, по сути, государство не знает, где они. Дома, вот если вы откроете здесь любой дом, давайте какой-нибудь дом откроем. Если здесь видно дом на карте, то он на карте появляется только благодаря тому, что здесь API Яндекс.Карт. То есть просто сайт, когда вы открываете, у вас сайт запрашивает данные у Яндекса, располагает, собственно, точку на карте Яндекса, и, по сути, реформа ЖКХ не несет ответственность за то, что этот дом расположен там, где он расположен. Если у Яндекса в картах он правильно расположен, то он и на карте правильно расположен. А если нет, то нет. Так, есть ли еще вопросы, сообщения? Так, если нет, то я тогда напоминаю, наверное, в заключение, что презентацию мы вам разошлем, в ней будет много полезных, интересных источников. Чуть позже у нас в YouTube-канале Высшей школы урбанистики появится видео, на него тоже пришлем ссылку. Спасибо, да, Назим, спасибо. Вот. И в конце также напоминаем, что если то, что мы сегодня рассказывали, для вас было, допустим, совсем новое, но при этом интересное, вот, то вы можете приходить к нам учиться, и об этом можно почитать. То есть для этого не обязательно поступать на бакалавриат и магистратуру. Если вы просто хотите освоить инструмент, то можете перейти здесь по ссылке и посмотреть на наш курс повышения квалификации, который поможет вам освоить похожие инструменты для работы с данными на микрогородском уровне. Спасибо за огоньки, которые там вот внизу на вебинаре загораются. Хорошо, на этом тогда всем хорошего вечера. Ой, их там 20, 28, окей, много. Спасибо и всем хорошего вечера.